Лёш, вот они, вот. По воде не бегай. Лёш, тебе чай с соплями? У меня сопли, у меня свои сопли. Короче, многие задаются вопросом, шипы или не шипы в Анапе. В общем, как продавец здесь поясняет, не знаю, правда это или нет, что типа для шипов нужно, чтобы миллиметр льда было, иначе эти шипы и не работают. Поэтому для Анапы лучше иметь ламели. Сделай вот так вот шипы. Ну быстрее вверх самой лезьте. Я же не буду ждать вечно. Ну быстрее, вы что, ничего не умеете? Цепляйся когтями. Давай, забирайся, забирайся. На. Вот. Мама всегда обопрет. На шпагат не села. Катись. Фу. А потом у порога будет куча песка, да, из всех?
Вон стайка рыбок. Люш, вернись, пожалуйста. Ой, там море. Мам, Мам, я попросила лягушки, я кладу себе в комнату. Куда их? Разбился.
Леш, вот они, вот. По воде не бегай. Кошечки-близнецы. Близняшки. Мало маленькие. А вот их папа, это их мама.